Полицейский Джон Смит всегда считал свою работу не просто служением закону, но и возможностью изменить мир к лучшему. Каждый день, выходя из своего дома и садясь за руль полицейской машины, он чувствовал, что делает важное дело. С началом смены его ожидали не только рутинные проверки, но и настоящие истории. Истории о жизни, любви, надежде и порой глубоком отчаянии. Джон был известен в своем округе как добрый и отзывчивый человек, всегда готовый прийти на помощь. Он патрулировал улицы, общался с местными жителями, помогал им решать возникшие проблемы и всегда останавливался, чтобы поговорить с теми, кто нуждался в поддержке. Но даже такой преданный делу полицейский не мог полностью избежать чувства усталости от жестоких реалий жизни. В 2016 году, когда мир вокруг него казался все более хаотичным, Джон ощутил ущемление своих идеалов. Он часто замечал, как люди теряли доверие не только к полиции, но и друг к другу. Серые лица прохожих, их пустые взгляды говорили о том, что некоторые из них забыли, как мечтать, как верить в лучшее. Как-то раз, ведя дежурство вдоль центральной улицы, Джон заметил женщину, сидящую на одной и той же скамейке в парке. Она часто была здесь, и Джон привык видеть ее. Каждый раз, когда он проходил мимо, она приветствовала его доброй улыбкой, хотя ее глаза были полны печали и бессилия. В тот жаркий летний день, когда Джон чувствовал себя особенно истощенным после долгого дежурства, он, наконец, решился подойти к ней и пообщаться. Выразив искренний интерес, он спросил: «Привет, как дела?» «Привет. Я просто наслаждаюсь солнцем», — ответила она, но даже в ее голосе ощущалась скрытая боль. Ее звали Эми. Она рассказала Джону свою историю, как она потеряла работу и дом из-за череды несчастий. Эми была простой женщиной, когда-то работавшей в местной кофейне, но бурные времена, вызванные экономическим кризисом, лишили ее всего. Она жила на улице, но даже в таких условиях старалась сохранить оптимизм. С каждой ее историей Джон понимал, что за ее улыбкой скрывается глубокая трагедия. «Мне просто нужно немного удачи», — с надеждой произнесла Эми. Обсуждая ее сложную судьбу, Джон заметил ее страсть к чтению. Эми не умела читать, но, несмотря на это, использовала небольшие подношения от прохожих, чтобы покупать книги, веря, что когда-нибудь сможет научиться. Она жаждала познания. «Эми, я могу помочь тебе», — предложил Джон. Он не знал, как именно, но почувствовал, что сможет сделать что-то важное. Эти простые слова стали началом новой главы в жизни Эми. Джон стал ее учителем и другом. Они встречались несколько раз в неделю. Джон приносил ей книги из библиотеки, учил ее читать и писать. С каждым новым словом, которое осваивала Эми, в ее глазах загорался огонек надежды. «Я всегда мечтала работать в библиотеке», — призналась она однажды, стыдливо потирая руки. «Но я не знаю, как это сделать». «Мы поставим перед собой цель», — ответил Джон с уверенностью. Так они решили, что Эми будет учиться, чтобы получить работу в библиотеке. Со временем Эми становилась все более уверенной в себе. Она научилась читать и писать, начала планировать, как изменить свою жизнь. Однако Джон понимал, что помощь Эми должна выходить за рамки обучения. Он решил собрать средства, чтобы помочь ей. Создав страницу на платформе сбора средств, Джон делился ее историей и призывал людей поддержать Эми. Неожиданно эта история привлекла внимание общественности, и многие откликнулись на призыв о помощи. К ним присоединились местные бизнесмены, врачи, психологи и многие другие жители округи. «Тебе не страшно, что люди осудят тебя?» — спросила Эми в один из таких разговоров. «Я всегда старался делать то, что правильно», — отвечал Джон, силясь сохранить ее оптимизм.
Если кто-то будет критиковать, это не имеет значения. Я знаю, что помогаю тебе, и это главное. Некоторые критиковали Джона за то, что, по их мнению, он использует свою должность для личной выгоды. Однако он оставался стойким. Со временем, благодаря поддержке Джона и помощи добрых людей, Эми удалось найти постоянное жилье. Этот момент стал важной вехой в ее жизни. «Ты не веришь! Я теперь не сплю на улице!» – закричала она от счастья, когда получила ключи от своей новой квартиры. Теперь Эми могла ощутить тепло стен своего собственного жилья и даже небольшой уют, которого так долго ей не хватало. С каждым днем чувствовала себя все более уверенной. Но не все переживания закончились на этом. Поскольку жизнь требует постоянного труда, Эми знала, что нужно продолжать двигаться вперед. Джон продолжал помогать ей адаптироваться к новой жизни. С ним она начала искать работу, и это стало настоящим испытанием. Друзья и сторонники поддерживали ее, когда она готовила резюме и проходила собеседование. «Ты сможешь попробовать», — всегда слышала она, когда замыкалась в комнате перед очередным собеседованием. Эми прошла несколько собеседований и, наконец, получила свою первую работу в местной библиотеке. Это был настоящий прорыв. Она была в восторге и даже приглашала Джона на вечеринку в честь своего успеха. Однако их история не заканчивалась на этом. Однажды, работая в библиотеке, Эми встретила женщину по имени Сара, которая была одной из ее клиентов, когда Эми еще жила на улице. Сара также пережила трудности, но в отличие от Эми, была на грани отчаяния. Эми, уже уверенная в своих силах, решила помочь Саре. Вдохновленная желанием помочь, Эми организовала встречи и беседы для бездомных, желающих восстановить свои жизни. Она понимала, что у каждого есть своя история. В процессе обучения новой группе женщин она поняла, что у них есть общие надежды и страхи. «Мы можем создать группу поддержки для тех, кто сталкивается с проблемами», – предлагала она Джону. К их инициативам присоединились местные жители, бизнесмены и организации. Джон с удовольствием поддержал Эми. Он знал, что их действия могут изменить не только отдельные судьбы, но и общество в целом. На одном из таких мероприятий Эми рассказала свою историю, как с помощью Джона смогла бурно вырасти из тьмы в свет. Эти разговоры привлекали новое внимание местных СМИ, и люди стали приходить на встречи, засыпая Эми вопросами о том, как они могут помочь. «У каждого есть потенциал», — говорила Эми новым участникам. «Если мы верим в себя и друг в друга, мы сможем достичь любых вершин». В этот момент, окруженные добрыми людьми и весельем, Эми и Джон поняли, что их история — это не только их собственные жизни, но и жизни многих людей, которые ждут шанса. Эта группа поддержки собиралась каждую неделю, и все чувствовали, что они вместе создают свои собственные чудеса. Несмотря на все испытания, Эми и Джон вместе продолжали рекомендовать важные привычки, такие как чтение, участие в общественных мероприятиях и обретение новых навыков. Их сообщество становилось все сильнее и сплоченнее, и в это время они оба становились свидетелями настоящих перемен. Однако, как и в любой истории, не всегда все шло гладко. В их жизни появился вызов, когда один из местных бизнесменов, с которым они сотрудничали, попал в сложную финансовую ситуацию, и это угрожало устойчивости всех их мероприятий. Неприятные слухи начали распространяться, и некоторые начинали терять веру в усилия Эми и Джона. Этот эпизод стал настоящим испытанием для обоих. Они поняли, что нужно работать еще усерднее, чем прежде. Джон предложил организовать благотворительное мероприятие, чтобы собрать средства и восстановить интерес общества к их начинаниям. Эми с радостью поддержала эту идею. «Мы не можем просто сдаться», — говорила она полной решимости. «Если мы будем работать вместе, мы сможем пройти через это». Подготовка к мероприятию увлекла их обоих.
Они начали собирать помощь от местных бизнесов и жителей, организовали лотерею, концерты и выступления местных коллективов. Каждый новый выступающий добавлял свою историю, и это так вдохновляло людей, что еще больше неравнодушных пришло на мероприятие, чтобы поддержать их начинание. Джон и Эми знали, что это важный шаг, и чувство единства с каждым новым днем росло. Когда благотворительное мероприятие подошло к концу, они собрали не только средства, но и много новых друзей и сторонников. «Я никогда не думала, что смогу достичь такого», — говорила Эми Джону в один из вечеров, когда они сидели на скамейке в парке, ставшей местом их регулярной встречи. «Все это благодаря тебе». Джон, слушая ее, понимал, насколько может быть сильной вера в другую человека. Они обсудили, как их усилия побудили многих людей снова доверять друг другу и не терять надежду. Они вместе работали не только над своим будущим, но и над будущим многих. Прошло несколько лет с тех пор, как они впервые встретились. Теперь Эми была не только работником библиотеки, но и одним из лидеров общественного движения, созданного их собственными усилиями. Она помогла многим женщинам, находящимся в похожих ситуациях, как когда-то она сама. Они продолжали организовывать встречи для поддержки, дружбы и обмена опытом, и в то же время Эми обучала женщин навыкам, необходимым для дальнейшего роста. Ее доброта и усилия щедро воздавались. Она называла это эффектом цепной реакции. Каждый человек, которому она помогла, стремился помогать другим. Собирая свои истории, она понимала, что их начинания преображают не только ее жизнь, но и множество людей вокруг. Но однажды, когда Эми вела семинар для новых участниц группы, она заметила молодую девушку, сидящую в углу с печальным выражением на лице. Эми подошла к ней и спросила: «Все хорошо? Что тебя тревожит?» Девушка рассказала ей о своих страхах, и Эми, вспомнив о своем прошлом, почувствовала, что должна делиться своими историями. В тот вечер она наконец поняла, что ее собственная жизнь и путь привели к тому, чтобы помочь многим другим поверить в себя. Эта встреча вдохновила ее продолжать бороться за каждую, и каждая новая история только укрепляла их группу. С этой новой волной вдохновения исходило множество идей, и Эми начала разрабатывать новые программы для женщин, желающих изменить свою жизнь. Джон, с вооруженным участием своего отдела, нашел способы предоставить дополнительную поддержку, такие как семинары по самообороне и курсы безопасности для женщин, собравших все еще больше сторонников. «Мы должны продолжать двигаться вперед», — восклицала Эми на одном из собраний. «Это только начало нашего пути. Мы можем сделать больше». Люди, когда-то стоявшие по ту сторону баррикад, стали активными, вовлеченными участниками их нового общества. Местные известия начали писать о старой и новой Эми. Они показывали, как сильный человек, который смог подняться с нуля, может стать светом для многих. Эми и Джон продолжали работать вместе, обучая и вдохновляя тех, кто нуждался в помощи. Они верили, что даже самые темные моменты можно превратить в светлые, если у вас есть правильные люди рядом. Все время, пока они вместе двигались вперед, их дружба крепла. Они отметили свое первое знакомство, вспоминали, как все начиналось. С простой беседы в парке. Общая работа и миссия сблили их, и они стали поддержкой друг для друга в самых трудных ситуациях. Каждый член их сообщества взял на себя свою роль. Они создали новую семью. Семью людей, которые никогда не оставят друг друга в беде. Они научили себя тому, что неважно, откуда ты пришел или какое у тебя прошлое, главное – это то, что ты выбираешь делать с настоящим. Когда они оглядывались на свой путь, Эми и Джон понимали, что сделали нечто невероятное. Их работа превратилась в движение, охватывающее все сообщество. Это был легкий переход от простой дружбы к более серьезной связи. В один из вечеров они собрались на очередную встречу, и, глядя на лица людей, полных надежды и веры в свои силы, Эми, не сдерживая себя, произнесла: «Каждый человек имеет значение. Каждый может изменить свою жизнь и жизни других. Мы все здесь, чтобы поддерживать друг друга, и наша сила в единстве». Эти слова стали пророческими, потому что их работа только начиналась.
С каждым новым проектом они понимали, что способны сделать больше, и их поездка только начиналась. Трудности не исчезли, но они научились справляться с ними вместе. Общая цель стала важнее, чем когда-либо. Они были готовы экспериментировать, алкоголь даже больше, чем ожидали, и вера в себя обеспечивала их сильным стимулом действовать. Как бы ни складывались обстоятельства, Джон и Эми знали, когда они вместе, они могут изменить этот мир. Ваша история может начинаться с одного простого вздоха, и она может завершиться настоящими чудесами. Каждый человек – это возможность, каждый день – новый шанс, и каждое доброе дело – это шаг к большему будущему. Это история о надежде, доброте и единстве, и она только начинается, шаг за шагом, человек за человеком. Давайте поддерживать друг друга на этом пути.